Песня называется «Тысяча звезд». Леха, жги! Небо тысячи звезд. Вечный мороз. Спасибо, дорогие. И последняя наша песня называется, мы ее записали недавно. Вы слушаете ее первый раз. «Серая птица» называется.
Наступало утро, все вернуть бы назад, все вернуть как будто. Сверчонка несет листы с океана. Кто нас знал, наберет, я не знал, ты знал. Стояли все, на душе все солью улетела назад. Серая птица, улети, улети, опускаю в клеть. Спасибо, дорогие. До новых встреч. С вами была группа «Самолет», Максим. И уступаем место отличной команде «Карунас». Поприветствуем их. До свидания.